Осень 2012 года, она была такой особой вот во всей этой связи времен, может быть. Как-то слишком много народу стало верить в этот календарь мая, там конец света. И казалось, да, вот такая последняя осень по Шевчуку, да, приближается этот самый конец. Ну, на самом деле, значит, я прекрасно понимал, что никакого конца не будет, разве что там где-то в отдельно взятых местах. Ну, так в отдельно взятых местах он всегда наступает. Но, тем не менее, значит, вот всякие события, которые связаны с этой осенью, они тоже как-то так странно переплелись, в общем-то, совсем вокруг, с природой такой достаточно унылой и тоскливой, с тем, что как бы хочется, чтобы побыстрее сразу это все закончилось, а не постепенно. Но, тем не менее, вот появился такой цикл из 5 стихотворений, он, собственно, уже был так опубликован, но без всякой связи, а сейчас уж, поскольку он вошел в эту третью записную книжку, пусть будет и здесь, осень. Вновь дождливо, ветрено и сыро. Извините. Вновь дождливо, ветрено и серо. Безнадежно осени судьба, и на сердце давит атмосфера скучной тонны ртутного столба. А в довесок к этой темной силе, на пути к таинственной реке, в полумраке притаился киллер, мокрый ствол сжимая в кулаке. Киллер пьян, но туз пиковый ляжет на асфальт, как завершение дня. Этот гад в который раз промажет и оставит раненым меня. Если надоело невезение, если что ни день сулит беду, вы сорвите яблоко осеннее в ветреном, простуженном саду, как преображение чудесное. Из-под плотной корки брызнет сок, дождь осенний манную небесную осенит вас с головы до ног. Хрустнет раненый сук, так небрежно задетый воздух, призрачно зыбок, прозрачен покой. В обнаженном лесу похоронено лето, занесенное ржавой листвой, как рекой, как гудки из мобилки, потерянные где-то. Да при чем тут мобилка? Потеряна суть. Я бросаю слова в пустоту интернета. Нет-то обнаженные, словно деревья в лесу. Осенних листьев кутерьма цветным безумием сносит башню, неотвратимы, как зима, день завтрашний и день вчерашний. На землю белый снег падет, он все цвета на ноль помножит, и нас рассудит только Бог. И нет суда на свете строже. И как завершение всего этой осени, 18 ноября, в туманном пути, на развилке дорог, среди суеты утомленной, Творец, подари мне любимый листок с картиной тобой сочиненной. Мне дорого все, что в картине твоей великую кистью воспета. Не видно ни грани, ни полутеней, зима ни во что не одета. На белом снегу никаких нет следов, ни пошлых мелодий, ни строчек, нет даже намека на косточки слов. Так чист первозданно листочек. Я стану учиться по-новому жить, твоим мастерством восхищенный. Картину твою обязуюсь хранить и чтить, почитая иконой. Грехам бесконечным закончится счет заморочек, и снегом прошедшую жизнь занесет ни звуков, ни строчек, ни точек. Я строил замки из песка, рассотый, все начав сначала, но равнодушная рука мои строения разрушала. Песчинки склеивали быль, так вдохновенно удивленно, но миг и обращались в пыль. Пилястры, своды,
и колонны, ни крик, ни жалобы, ни стон. Миг разрушения краток очень. Наверное, нужен был бетон, но он бездушен, хоть и прочен. Пусть знаю я наверняка, все станет вновь песком, конечно. Но строю замки из песка. Они, как жизнь, недолговечны. Если падают звезды, желание загадывать модно. Может, сбудутся впрямь, но давайте, друзья, погрустим. Ведь любая звезда для кого-то была путеводной. Нет на небе звезды, значит, кто-то собьется с пути, значит, чей-то маршрут оборвется в ночи среди прочих. А ведь каждый маршрут был прекрасен и неповторим. Значит, будет темнее, тревожнее, ну и короче. Если падают звезды, давайте о них помолчим. Если падают звезды, не надо над этим смеяться. Им лететь с высоты, разбиваться больнее, чем нам. Ведь упавшей звезде никогда, никогда не подняться. Будет камень валяться, помехую чьим-то ногам. Будет он неуклюже и тупо лежать на дороге. То, что был он звездой, уж никто и не вспомнит из нас. Вот поэтому я за судьбу этих бывших в тревоге. Пусть не падают звезды, а светят и радуют и нас. Пусть не падают звезды, а светят и радуют и нас. И все же я думаю, что Нострадамус врет, как врут все предсказания бездарные. 12-й, как всякий прочий год, не более чем дата календарная. Своим умом земной проходим путь сквозь тернии, сквозь беды и страдания. А сможем ли глаза ему взглянуть? И как взглянуть? Не знаем мы заранее. Полутень, полубыль, уходящий сюжет промелькнул за окном, и его уже нет. И не пуля, а пыль лупит наискосок, но висок. Измятый летит с небоскреба листок, бесполезный, исписанный наискосок, тем, что раньше казалось, сливалось в слова, но едва. Но едва ли родиться и вновь суждено, лучше пыли летящей открой окно, в вираже наплевать на каком этаже, но уже. Неужели звучали мелодии зря, и бесчувственно ночь, и незряча заря, и листок под подошвой календаря. Не горят, так уходят последние дни декабря.